истинный бродобрей. По балладе Адельберта фон Шамиссо. Эй! Хозяин! Поскорей! Конь обо всем мечтает! Есть ли у вас тут бродобрей? Он мне не помешает. Проклятый край, лишь лес кругом. Не слышал здесь ни об одном хорошем бродобрее. Хоть как мещанин-домосед, лицо побрить велю я. Но бородою напослед, своею полюбуюсь. Да, я гневлив и нравом дик. Мой грозный взгляд, мой зычный рык вас трепетать заставят. Сюда, цирюльник. Подойди. Вот мой кошель с деньгами. Избавь меня от бороды умелыми руками. Трудись, но знай же наперед. Хоть капля крови потечет, проткну кинжалом сердце. Бедняга-мастер задрожал, взял было в руки бритву. Клиент свиреп. Страшит кинжал. Ну, хоть читай молитву. От ужаса трясется он. Вдруг быстро выбегает вон. Приходит подмастерье. 100 баценов. Таков расчет, коль брить умело можешь. Однако смерть твоя придет, когда поранишь кожу. И подмастерье, черт в аду! У нас такое не в ходу! На очереди младший. Так значит, клоп, ты бродобрей? Ну, начинай работу. Вот мой кинжал, а вот кошель. И ты получишь что-то. Один порез, и все. Адью. Тебя я тотчас заколю. И будешь ты не первым. Парнишка сумму оценил. Потом воскликнул лихо. Бог с вами, строгий господин. Вы лишь сидите тихо. Он без опаски пену взбил, поправил бритву, выбрил, смыл. Пожалуйста, готово. Вот, коротышка, за труды. Как ловок ты, чертяка. Хотел кошель сеть только ты. Не сплоховал, однако. Рука твоя тверда была. Но если б кровь вдруг потекла, тебя бы вмиг убил я. Позвольте вымолвить словцо. Я властвовал над вами.
Если б вдруг дернулось лицо, и я б его поранил, то говорю без лишних слов. Я был решительно готов вам горло перерезать. Что за убийственный абсурд? Клиенту дурно стало. Мгновенно побледнел, как труп. Дрожит он запоздало. Так-так, о сём не думал я. Однако Бог хранил меня. Впредь буду я умнее.